Вот, если ты будешь вставлять это в обзор, я, короче, тоже хочу, чтобы все знали, что вот я его закрутил от руки, блядь. Не надо его хуярить до талого. Мне просто здесь не очень удобно, пока горячо, подлезть чуть-чуть, перехватиться рукой, еще дальше. Я вот накидываю на него вот этот вот съемник, и прям буквально, ну вот типа, раз, и вот, все, чуть-чуть. Все, больше ему не надо, этому фильтру. Потому что если его закрутить прям до упора, потом кто-нибудь будет ебаться с его съемом, ломать отвертки, блядь, об него. А, вот эта вот тема, когда ты отверткой протыкаешь фильтр и Да. Вот у меня, обрати внимание, вот плоской отвертки здесь нет, блядь. Она была сломана об КНовский фильтр, который туда кто-то ногой, блядь, закрутил.